Попросить проректор Чергийского державного технологичного университета Старобагато Валентина Ивановна. Добрый день, уважаемые участники СЕСТА. Я, я хочу сказать большое спасибо организаторам, которые, которые в общем пригласили нас некоммерческую структуру на то, чтобы... Общались с вами и сказали о тех э, проблемах, которые возникают в общем, и у вас, и у нас. Я думаю, что э, вы, наверное, понимаете, что эти проблемы общие, потому что то, чем занимаемся мы и готовим выпускников наших частично для себя, как преподавателей, Прежде всего мы готовим их как кадровое сопровождение для решения тех проблем, которые вы, в общем, и как предприниматели, и как люди, занимающиеся производством, должны бы использовать. От того, какое качество наших будет выпускников, в принципе, успешным или неуспешным будет ваша работа. Наверное, это и понятно всем, что кадры, в общем, решают все. Я представляю самый большой крупный университет не только Черниговой области. Для небольшой вроде справку попробую дать. У нас порядка 7 тысяч студентов на сегодняшний день, 7 факультетов и одно видокремленное, видокремленное педроздел, который это колледж экономики и информационных технологий. И э, я свое выступление, когда мне попросили э, назовите тему, э, я назвала э, ее отнизмочно так, что я есть высшей профессиональную свита, я по-моему стала розвитку региону. Но можно было бы, наверное, более э, качественно, э, как бы, или в, в тему назвать свое выступление, чтобы это было, э, как бы, как, как лозунг что ли, что э, отношения работодателей, работодателей, участие их в качественной подготовке э, специалистов э, э, и высшего звена прежде всего. Но э, вы все практически учились в высших учебных заведениях, вы знаете, что профессиональное образование, оно включает в себе две составляющие, одна теоретическая подготовка и практическая подготовка. Одно другое и дополняет. Есть сейчас современная национальная технология образования, когда выше ставится практическая подготовка и в процессе обучения конкретному делу студенту только дают теоретическое обоснование того, что необходимо для существования какой-то технологии, какого-то производства. То есть без практической подготовки специалист не может существовать. Но Время сейчас такое, что государство, мы государственная установа, и частично мы зарабатываем деньги сами, но все равно в, те, в обозначении нашего университета Черниговский государственный технологический университет. Поэтому коммерция у нас не, не в таком широком объеме, и, естественно, государство дает нам деньги из расчета, чтобы только оплатить работу преподавателей. И то этого, в общем, не всегда хватает, потому что обязывает нас соблюдать оплату в соответствии с ростом этой заработной платы. А для того, чтобы компенсировать этот рост, мы, естественно, из спецфондов и своих то, что зарабатывать как-то сможем, мы выплачиваем людям. Естественно, деньги, которые нужно было бы потратить на практическую подготовку. А практическая подготовка, особенно в инженерном образовании, она немалая. Для того, чтобы выпускник наш адаптировался очень быстро, и предприятия или организации не тратили дополнительных средств на адаптацию, на дообразование практическое. И не секрет, что может даже с красным дипломом выпускник, он потребует как минимум полгода для того, чтобы он что-то стал уже сам выполнять и приносить прибыль организации. Для того, чтобы вот этот период адаптации был как можно короче, необходимо, чтобы практическая подготовка она была нечто, какое-то другое. И без участия работодателей, без участия предприятий мы не можем это сами сделать. И хотелось бы призвать вас всех э, отнестись э, вот к той просьбе, о которой я буду говорить, и хотелось бы, чтобы это было зафиксировано, что, мне кажется, пора настала о создании программы социального партнерства между работодателями, между предприятиями, установами и высшими учебными заведениями чтобы были прописаны эти отношения между работодателями, причем там могут быть и коммерческие основы какие-то. Во всем мире существует понятие непрерывного образования, образования в течение жизни. Никто никогда не обучается. Один раз нужно меняться, меняется жизнь, меняется производство. И, естественно, человек, который существует в какой-то э, отрасли, он должен все время соответствовать требованиям этой отрасли и повышать постоянно свою квалификацию. И э, зарубежные компании тратят очень большие средства для того, чтобы можно было обеспечивать вот эту доктрину. Э, те же американцы, которые умеют считать деньги, есть статистика э, очень интересная, э, где 7,5 тысяч крупных предприятий э, э, в Америке тратят 2 миллиарда долларов ежегодно на то, чтобы э, поддерживать квалификационный уровень своих исполнителей, причем эти деньги идут даже на государственные, э, на государственные высшие учебные заведения, которые тоже есть, ну и частные. И многие компании имеют даже в своей структуре, ну типа обучающих подразделений. И тратят приличные средства для того, чтобы э, обеспечивать, э, обеспечивать э, повышение квалификации и, значит, более высокую отдачу. Те, хлопці, ну давайте майте повагу, Я, ми запросили технологічний університет, це єдиний технічний вуз у нас в області. Я думаю, ми не зроберемо багато часу. Будь ласка, закінчуйте рекламу. Я бы, я бы хотела, чтобы отношения... Я очень благодарна всем предприятиям, которые принимают наших студентов на практику, но в настоящее время этого недостаточно. И хотелось бы, чтобы подумали о том, чтобы, может быть, какие-то ваши структурные подразделения, они использовать как лаборатории, кафедры для того, чтобы мы могли более качественно готовить факультет для вас, прежде всего, а не только для себя. Спасибо большое. Спасибо, Obrigado.